тибидам, тибидам, бам, бам. Там тибидам, тибидам, тибидам. Там тибидам, тибидам, бам, бам. Там тибидам, тибидам, тибидам. Мы скоморохи любим шутить, играть, на людей потешать. Кому сейчас холодно станет жарко? Кому скучно станет весело? Наша масленица, ты широкая, в детский сад к нам пришла и веселье принесла. А теперь самое время Зимушку позвать, да веселые игры поиграть. Давайте Зимушку позовем все вместе. Скажем дружно, Зимушка, зима, приходи, и всех нас повесели. Зимушка, зима, приходи, и всех нас повесели. Зимушка, зима. Закружилась, закружилась, да моя голова. Спасибо, что пришли попрощаться со мной. Снежной, холодной и вьюжной зимой. Уж любила я вас, развлекала я вас. Щеки и нос морозила, ущипнула не раз. Время быстро пролетело, я заметить не успела. Что закончен мой черед, вслед за мной весна идет. Погоди, зима, прощаться и с народом расставаться. Мы хотим с тобой сплясать, песни спеть и поиграть, весело погреться, правда?
Я сейчас проверю, какие вы пушки, головки. Поиграю с вами, заморожу ваши ручки. Покажите, а я их заморожу. Куда побежал? Ай да молодцы! Никого не заморозила. Ой, наверное, не выпустите меня из круга, если я пойду. Крепко умеете держать? Ой, наверное, вот здесь сейчас стоит. А вот здесь сидит как ручки. Или вот здесь еще? Нет! А здесь перешел? А что же мне сделать, чтобы меня выпустили? А ты спляши за нас! Хорошо, спляшу. И ребяток с собой позову. Давайте снеговика будем лепить. Снег руками нагребаем, лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой. Лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге. Лепим глазки, лепим брови и длиннющий нос морковкой. Давайте еще быстрее. Снег руками нагребаем, лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой. Лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге. Лепим глазки, лепим бровки и длиннющую морковку. Снег руками нагребаем, лепим, лепим ком большой. И еще раз нагребаем, лепим, лепим ком другой. Лепим руки, лепим ноги, чтобы бегал по дороге. Лепим глазки, лепим бровки и длиннющую морковку. Молодцы. Ой, весело с тобой, Дима, играть. Да, ребята, но мне пора ходить на север. Весна уже на пятки мне наступает. Солнце ярко припекает. До свидания, друзья. До свидания. Приходи там через год. В следующем году приду. До свидания. Ты голодная, что ли? Кира, ты голодная, что ли? Песенку поет, а песенки среди веселая копель. Я
Пришла к вам, я не одна. Какой масленица пришла. Приходит масленица к нам. Да сушки у порвет. На недельку, понедельник, встреча. Вторник, наигрыш. Среда, лакомка. Четверг, разгул. Пятница, тещины вечеринки. Приходит к нам с весельем и шутками забавными. А сейчас начинаем перепляс. Подходи сюда, народ. Тот, кто пляшет, шаг вперед. Все пляшете? Все пляшем. Мы пляшем. Чуть-чуть один шажок только. Так люди хотели приблизить наступление солнечных дней. А блины-то у нас вкусные, румяные, с золотыми начинками. Вот попробуйте сами. Когда музыка остановится, те, у кого блинчики в руках, выходят танцевать. Сюда придаю. Ладно, я выделяю. Весна красна! Давайте.
Девочка, девочка, дальше иди передавай. Дева, дальше передавай сейчас. Дальше, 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 не передаем, не передаем. Вот теперь. Кира, открываем лицо, лица вообще не видно. Не трясь лица. Не мешай для работы. Такие молодцы, блинчики в корзинку. Собираем. Появятся первые проталинки, расцветут подснежники. Праздником масленицы все. И, конечно, вам желаю, чтобы хорошо жилось и былось. А теперь для вас готово угощение всем на удивление. На Руси законом было щедро зиму провожать. Всех блинами угощать! С праздником, мои хорошие! Провожаем всех блинами угощаем! Блинчики кушать!